продавец леденцов. Сейчас поговорим. Город Лисичанск. Это, ребята, опять та же самая фигня. Так, идет красавчик. Ну, сейчас мы с ним поговорим. Здравствуйте, полиция вас приветствует, старший Хиран робец Все в порядке у вас, сдалека поддерживаете. Местные. Ясно. Документы все при себе. Конечно. Перевозите, что ли? Да какая вам разница? А? Какая разница? Да. разница? да ну как какая разница? В городе массовое мероприятие, мало ли. Мероприятие какое? Не Новый год случайно? Да нет, Новый нет. год 31 декабря. Ну, так а что, что вы не рассказываете, что у вас тут происходит? Ну, вы не остановили, но ну, причина для остановки какая? Да согласно ну, закону согласна. Украины о борьбе с терроризмом. Татьяна Ну, там все прописано что, Ну, и что там прописано? Ну, по всех, всех подряд надо терроризировать. Да никто же вас не терроризирует. Да вы народ кошмарите. Вы просто задолбали, не даете проезду. Просто. В смысле? Ну, потому что. В смысле? Ну, я вот только что ехал, там вас, я не знаю, как грязи. Через каждые 100 метров стоит. Усиленный вас сегодня вариант несения службы. Ну, усиленный. Это же не от нас зависит. Ну, антитеррористская операция. Ну, что дальше? Что вы от меня хотите? Чего мы вообще друг друга задерживаем я вот с вами, это же вы начинаете со мной дискуссировать. Я не дискуссирую, я спросил, ну. что за остановка. Я же вам объяснил. Ну, террористическая операция, что вы для меня хотите? Документы, все в порядке у вас. Да. Где? Глянуть можно на них. Какие именно документы? Да, любую удостоверяющую личность. Паспорт садится. То да пойдет, конечно. смотрите. Там же не написано, что террорист не террорист. Донецкая область, Краматорск. Это вы, вы проживаете там, да? С вами оттуда. Пассажир, вы тоже? Так, да, так тоже с А Я у говорю. вас паспорт есть? Да есть все. А он у вас обоих? Конечно. Все правильно. Ясно, ну счастливо вам. Спасибо большое Удачи. Не занимайтесь ерундой, служите народу Украины Так чем мы занимаемся? Ну так? давайте, вы являетесь преступником, а народ не кошмар Так это сугубо ваше насчет этого мнения, я же не Да не, ну мнение не мнение, ну просто так же останавливаете Вы как то знаете, бык на красную тряпку, видите прицеп и думаете, ну все, попался Нет, Сейчас ты... буду его это самое, и страховки насчет, с него спрашивать, и техосмотры, и все дела Я вам объясню, насчет этого вы не правы я вижу грузовой, ну оно хоть не грузовой, но грузоперевозка какая-то осуществляется ну осуществляется да. но ну, это ж к терроризму никакого отношения а не имеет а мало ли а вы знаете сколько вот таких да, вот ну знаю конечно знаю ну в основном провозят... мне кажется знаете что происходит у нас перевозят запрещенные ваши друзья какие товарищи наши друзья? полицейские там военные кто связан с военной Шесть. службой если я никакого доступа к оружию не имею откуда оно у меня возьмется если у меня есть доступ так к чему-то оно у меня будет ну но... вы же когда едете у вас же не написано что вы ни к чему доступа так... не имеете да, ну понятно, это все в дело. Есть у нас служба как... и СБУ и все. Ну пусть занимаются тоже так этим делом. Все... Ориентировки вам дают. Совершенно. Вы за безопасностью дорожное движения следите. Конечно. Правильно? Ну следите Они. за ними. Ну, террористы причем к вам. Я как? вообще просто не понимаю. Как это? Ну дали по ориентировку на мою машину, вы постановили, тогда начали там дела, вызвали там, следственную оперативную или еще что-то. Ну Естественно. реально. Ну, это сейчас бестолково, вот реально, вот, мне да. не знаю. Ну это ваше сугубо мнение, правильно? Да. Ну вот, пусть оно, как говорится, остается Ну при давайте вас, поэтому... тогда, служите, всего доброго. Ну, так. До свидания. Ну как-то так. Поехали дальше, ребята. Подписываемся на канал, ставьте лайки. Пусть продолжается.